Черного моря, пляж Чайка, торгово-развлекательный комплекс Мандарин. Сзади меня. Хочу сказать, что я замерзла. До этого было все хорошо, солнышко выглядывало, сейчас прям такой ледяной ветер поднялся. И мне кажется, что не буду даже сидеть на чиле. Такой вот у нас лето, друзья. Хорошо, что еще дождика нету. Кушать сильно охота. Всем привет с моря. Летят самолеты. Людей поменьше стало, хотя вот буквально недавно людей было много. Видимо, они тоже, как и я, замерзли. Сочи непредсказуемо, очень быстро меняется погода. Вот тебе тепло и вот тебе холодно. Такая вот разница. Самолет фактически над головой. Меня это не пугает. Я искупалась, поплавала. Море, ну, не сильно теплое. Всех люблю, приезжайте в гости.